Все помнят флешмоб, э который Печенко организовывал, губернатор э с приседанием ставился рекорд. Да, ну, неплохая, симпатичная идея на майские праздники. Но и в Советском Союзе тоже были классные э демонстрации, веселые, цветные, э Ну когда там людей, допустим, загоняли туда. И когда мы начали э э узнавать э о том, что там со школы разнарядки э идут, там детей там... Э надо гнать на это мероприятие. Хотя в результате я сам лично видел, что многие дети на самом деле от этого получили удовольствие, от участия в этом флешмобе. Но сам факт, как оно концептуально организовалось, когда наши ребята, которые работают в областной администрации и в управлениях, им говорят, пойдешь на площадь приседать, потому что премии лишили. Вот. И тут Каченко звонит нашему руководству и говорит, там, поохраняйте все это мероприятие, порядок на это мероприятие. Я уже тогда просто как бы так нервно очень реагировал. Ну, как вы себе это представляете? Вообще этот сюрреализм, сюрреализм правого сектора. Парни из правого сектора, потому что их заставляют областной администрации лишать премии, приседают. Тут рядом дети, которых там некоторых не по своей воле приседают, а правый сектор все это охраняет. Ну вообще картинка. Вот это вот правый сектор. Это правый сектор. Ну как бы. Ну, Звонит мне человек этот, э, э, с областной которого, за, который работает там, заставляет приседать. Я ну, задал, задал свой вопрос руководству, как быть с нашими парнями, что им делать. Ну, мы даже службовцы, ну, дыхание, бабушки тут приседать. То есть, вот.